Кого интересует? Это один человек. Раз, да. раз, два, а кого интересует управляющие э, программы для более сложных станков? Срезные, токарные, электродрельные. Ну значит демонстрация тогда, демонстрация тогда будет. для более сложных станков, там все-таки более интересно вещи. А по термической резке я просто своим расскажу что. Это. сегодня Павел Владимирович нас с вами познакомил с тенденциями развития в области проектирования машиностроительного, да? то есть трехмерного проектирования, то, что мы получаем, какие выгоды это нам будет и так дальше, да? вот. Но само по себе это, на этом все не заканчивается. Развитие ну, развивается. Да? Вот. И трехмерное проектирование позволяет нам получить э, новую возможность, а сразу наступающий пункт — это фирменные модели для той же управляющей программы. Сегодня я хочу вам рассказать о системах, которые мы предлагаем в этом направлении, которые мы хотим вам помочь. Значит, э, сегодня мы рассмотрим четыре э, системы — это Mastercam, Hcam, Solidcam и TechTrack. Э, о первых трех я расскажу в первой части презентации, последний, то, что касается в том числе и мышечной технической сферы, я вернусь конце презентации. И так, первая система мастер разработки американской компании CNC Software является по данным да, независимой консультационной компании Simdata самой распространенной кам-системой в мире. Речь идет не о количестве заработанных денег этой компании, а именно о количестве внедрений. Причем хочу обратить ваше внимание на то, что ближайший конкурент мастер-кама да, почти в два раза отстает от мастер-кама по количеству внедрений. Вот. Но, к сожалению, для нашего рынка эта система имеет довольно высокую стоимость, хотя возможности ее на самом деле очень высокие. А вторая система, которую мы будем говорить, это система HK на разработке британской компании Past Race. В принципе, это довольно-таки полноценная система, которая имеет все инструменты, которые могут вам понадобиться на этапе проектирования обработки и подготовки управляющих программ стоимость этой системы э, значительно меньше, чем у мастеркама, но и возможности тоже соответственно Третья система это система Solidcam, разработки компании Solidcam Отличительная особенность этой системы является то, что она не имеет своей графической платформы, она не независимая, она существует только на базе э, других графических э, систем, таких как Inventor, Solidworks в принципе, есть еще ряд систем, которые она может интегрироваться. Вы прямо в среде проектированной детали в том же получаете доступ к проектированию обработки и получению подачи экрана на карщику. С начала года компания Solidcam разделила свой продукт, который раньше был только был. Один продукт, как у меня сейчас показано, назывался Solidcam Doster. Сейчас из этого продукта выделился отдельно продукт, который интегрируется именно в Инвентор и имеет название InventorCam. Ну, за счет того, что он выделился на отдельную платформу, скажу честно, скорость работы теперь этой системы возросла, на на порядок, по моим оценкам. Вот, то есть работает значительно быстрее. Итак, что нам дают эти кам-системы а, совместно, совместно с системой Autodesk? В первую очередь это прямая передача данных из Autodesk Inventor в кам систему Ну, с Sonic теперь уже нет там, я думаю, все понятно. Там, вы, там где работали с моделью в той же графической среде, там вы работаете дальше. То есть модель на самом деле одна. А, то, что касается других систем, они напрямую открывают модели инвертора, и мы с ними работаем. Есть передача про форматы данных, что позволяет избежать этих данных и конвертации. Кроме поддержки автодеск эти кам системы поддерживают целый ряд других систем. как это Solid Edge, Pro Engineer, SolidWorks, Ну, по сути, все современные кам системы кроме российских разработок. Это Compass и Kitflex. Все-таки в мире они пока еще не признаны, а это мировые разработчики этих систем, они не признаны в не этой системы, поэтому просто там пользоваться замечательными форматами передачи данных. Прямое, прямое открытие моделей кадрских, дает, как бы открывает двери для такого понятия, как ассоциативность. Что я имею в виду? Не для того, наверное, а не секрет, что когда вроде бы уже кажутся проектированные детали закончены и уже не переданы в обработку, в проектирование обработки на каком-то этапе всплывают возможно ошибки либо какие-то типа, неучеты, и модель дорабатывается. Появляется новая если меняются размеры и так дальше. Ассоциативность позволяет отследить эти изменения на новой модели и без каких-нибудь сложных манипуляций, без нового проектирования обработки просто пересчитать траекторию в связи с изменившейся геометрией. В принципе, так как я буду сегодня показывать возможности мастеркам, то я это покажу на данных, что имеется в виду. Ну, о а возможностях кам-систем в обработке можно говорить долго, возможностей, на самом деле, много. Э -э этому можно уделить не один день, даже не одну неделю, наверное. Я, все-таки хотел бы остановиться на общих таких моментах. Э -э поддерживаются все виды фрезерной обработки, которые поддерживаются у нас в стране, на обрабатывающий центр начиная от двухосевой фрезерной обработки, там трехосевая, четырехосевая, пятеросевая обработка исключительно и поддерживается ну, высокоскоростная обработка. Причем скоростная обработка позволяет как эффективно использовать современные обрабатывающие центры, которые позволяют выдерживать силовые режимы резания, так и более эффективно использовать уже ну, как бы прошедший длительный период прошедшие эксплуатации оборудования, которое было разработано и изготовлено еще в Советском Союзе. За счет не силовых режимов резания, а специальных проходов, специальных подходов углов, изменения подачи, изменения объема удаленного материала и так далее. Ну, поддерживается э, также токарная обработка, как на токарных обрабатывающих центрах, так и на комбинированных токарно-фрезерных обрабатывающих центрах. Все виды обработки, от, вот, начиная от двухосевого точения, поддерживается э, многоинструментальная обработка, многосупотовых обрабатывающих центров. Э, Токарно-фрезерная цилиндрика обработка, двухосевое фрезерование также поддерживается противошпинки. На современных, э, как я уже говорил, обрабатывающих токарно-фрезерных центрах стало довольно популярно использовать второй противошпиндель, который устанавливается вместо задней папки и позволяет прямо в процессе обработки выполнять три установки без остановки оборудования, даже без остановки вращения деталей. То есть прямо обращается деталь, перехватывается вторым шпинделем, первый шпиндель деталь отпускает, соответственно, задний шпиндель отъезжает и продолжается обработка. При этом в первом может загрузиться следующая заготовка и начаться обработка параллельно. Ну, о тут не особо много нужно чего рассказать. Поддерживается двухосевая контурная обработка и четырехосевая профильная обработка. Очень важным преимуществом, которое дает КАМ-система, это визуализация, которая позволяет отследить процесс обработки еще на этапе проектирования, отследить всевозможные коллизии, столкновения, проследить, что как удаляется, какой последовательности материал, чтобы не было быстрых, ну, большого объема нулевого материала, чтобы не было столкновений. Вот тут показано, как прямо послойно снимается с модели послойный материал. Готовую модель можно сохранить в STL формате, использовать в дальнейшей обработки, либо же для каких-то целей. В процессе обработки, как показано на этой изображении, свеживаются столкновения, то есть в данном случае хвостовик инструмента столкнулся с необработанным материалом, Такая обработка невозможна, может привести к поломке инструмента либо же другого. Вот, то есть система сигнализирует картным цветом, как вы видите, да? при этом выдается сообщение о ошибке, останавливается в зависимости от настроек визуализации, останавливается процесс визуализации соответственно, и программист принимает решение о том, как избежать таких вот скомплектов. Ну, также для подготовки качественных проектов. Есть возможность получения э, фотореалистичного э, э, изображения. Как я вот. Ну как я обещал в начале презентации, я хочу вернуться еще к системе Теркран. Это разработка российской компании Идроинформатика. Э, сама компания Теркран находится в городе Санкт-Петербург. В принципе, это семейство программных продуктов, которые поддерживают также обработку на всех видах современного оборудования, но отличительной особенностью является то, что оно ориентировано на простейшую обработку, но, соответственно, имеет самую низкую стоимость. О чем идет речь? То есть, если речь идет о фрезерной обработке, то поддерживается только 2,5 оси. Твердой сетную поверхность вы уже не сможете получить. Вы по получите систему титана. Но если у вас обрабатываются корпусные детали, и в принципе нет сложной обработки, то возможно это будет оптимальное решение.